с вами я, как бы, еще ракет. И сегодня мы гуляем такую игрушку под названием прятки. Можно назвать камуфляжные прятки, можно просто прятки. Но сегодня мы, мои дорогие котики, коты, Bye. китики, будем называться, как обычно, в наши легендарнейшие прятки. Я знаю, здесь 6, 7, 8, 9, 10, 5, Bye. 4 года назад были популярные прятки, но я решил вернуть легендарную нашу легенду. Прятки Ну а мы коты и начинаем. Но, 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 я знаю, некоторые люди, ну или даже коты, так скажем, а и собаки. Кто? Кто, ребята? На секундочку напомню. Коты вы, бормоты, блин, подпишитесь уже. Вы мне Більше часть дивиться без підписки, Прикиньте, без підписки Без шуток, я сейчас я сейчас нашу. Так что давайте, підписуйтесь обязательно на канал. У вас буде під поднизум кнопочка підписатися ставте обов'язково лайкосики на всіх відео Ну, конечно же, як без колокольчика котик. Я без колокольчика. Колокольчик це, не знаю, лега. Но ми починаємо порядка коти мої Тут у нас ми бачимо на ходу... наушники, кепочку, э, значит, Robux. О, Так мы можно... Нет, э, я не хочу, я хочу то более интересное место найти. Не просто маскировано дуже сильно, а еще интересно. а okay. О, вот все уже что-то реально интересное. Что это такое? За ну, Что это такое? Коты. Через три минуты вообще раунд заканчивается, вот. Ну давай монетку соберем, все. У нас есть показывай баллончик, мячик, две книжечки. Кстати, советую вам ходить в школу, все интересно. Ну и полезно для знаний, собственно. Знаний. А что это такое? Это лампочка. Ну ладно, у нас есть проход вниз. Я буду... Ну упасть! Отлично. У нас тут еще монеточка встречается. Что такое у нас? Я не знаю. Газеты. За телепорт! У нас тут планета. Ну, глобус, можно сказать. Вот это на глобус. Игрушка змея. Там пеногинчики. Хорошо, мы тут еще не додавались. А, нет. Месунача у надо Да. Да, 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 да. Окей, okay, куда мы пойдем? Mm -hmm. Так, так, так. Uh. <laughs> Давай, вот сюда. Хопана, окей. Okay. Все задание не И за ну, да, пару, аккуратненько сюда. Я, да. Я со змеями Теперь Сюда, аккуратненько, да. Я чуть самый вниз на упав. Ладно, все равно. Шо? Знаю такую музыку? Я бан. Я, я бан. Вот, короче, это, наверное, вот ссылка или мем на эту музычку. Можете тоже в Ютубе сейчас прямо сейчас остановить видео и пошукать эту музычку. Это легко тоже. Одобряю за такая Для детей, кстати, я раньше вообще обожал такую музычку. Я вообще кайфовал. На кровати просто прыгал. колбасу жрав, в висках, миска, э, не знаю, там, в миске мне сосиска с приносили, вот, короче, хозяин. И вот, собственно, я танцевал по коридору, а за это время, пока я был там, меня убила уже. Ничего себе. Сколько секунд осталось до конца раунда? от мне... Мені... А, интересно. 50 секунд. Мы не можем зарасходиться. Окей, okay, ждем эти 40 секунд. Думаю, недолго. Ну, раз, два. Сколько у нас осталось вообще? Раз. Раз, два, три, четыре. У нас четыре осталось, да? Угу. У нас четыре осталось. Вот, в общем и одна из Уже осталось буквально не знаю, 10 секунд, и мы будем на свободе, собственно. Вот. 4 с я не знаю, что это. Хидер с написано. Три, два, один, ноль! Новый раунд начинается у нас. А, теперь 5 девять не понимаю, что это значит. Я хочу лично опять... Нет, я в улицу. Пожалуйста, в улицу. Пожалуйста, прошу, умоляю, я не знаю. Что все это будет Блин. О, так все интересно, карта. Я хочу... Я уже знаю, кое-какое местечко. Я не хочу буду искать нет. Да я знаю местечко, прикольно, это уже там прям... хух, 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 хух. хух. Да я немножко радовался, какую искателем будет встать, Но сейчас я не, не хочу. Bye. Сейчас мне не надо это делать. Bye. Еще я тут людей. Bye. Так, подожди. Тут еще один пансий, и ничего с ним не будет. нам надо туда спрыгнуть, каким-то все образом. Это у нас не получится. А, получилось! Что? Кто ты у нас вышел? Давай, хорошо. Так, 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 так. Что? Девочка прыгнула в раковину и что-то такое. Что? Это телепорт, коты? Да, это телепорт. Ничего себе. Я хочу, куда я хочу прыгнуть, я не знаю, куда я хочу прыгнуть, я сейчас честно. Мы на самом верху сейчас. То есть на шкафу. Да, мы на шкафу. Пипец. Конечно. Все мне не надо. А, это искатель застыв. Не знаю. Это, конечно, застыв. Нет. Но сына мои, конечно же, проблемы. О, с их не проблема. Фух. Я чуть не сломался. Можно тут братья, а Он тут а просто бежит на кое-что. Шо? Я кишу забрать. Давай. Да. Я бой. Нет, я туда не хочу. Снова сюда нет. О, кстати, хорошее местечко, реально. Для праток. Конечно, конечно, конечно. Вот, собственно, и наш искатель, но мне сейчас не надо. О, подпрыгиватель! На, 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 скажу на! Все, мы куда залезли? А, подожди, так, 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 о, я знаю, куда мы Что? Шо? Подожди, мы можем тут прятаться? Мы тут можем прятаться? нас. Ха, вин может залезть. О, может! Нет! Блин! Там мои даже волосы валяются. Жалко. Зря мы у меня оказала пакость, ей еще осталось 2 минутки ну короче я даю коту время подписаться за все 2 минутки и поставить колокольчик конечно на видео ну как без лайка коты без лайка невозможно смотреть это видео вот ну с вами я наверное черный кит как обычно ну не знаю надеюсь вам понравится видео хоть капельку хоть капельку не знаю хоть вообще дофига если что то на я все, я просто слежу. Пожалуй, я как бы еще один. Всем пока, как это!